В нашу солнечную полянку, где находится наше волшебное солнышко. Потому что много волшебных лучиков. И каждый лучик у нас находится в нашей клеточке нашего организма. А давайте мы посмотрим. Первый лучик, Сонечка, возьми первый лучик и посмотри, что он нам расскажет, этот лучик. Он же волшебный. Что у нас там написано? Сила. Сила. Ребят, что-то... Кого мы называем сильными? Силачами. Кого? Силочами. Силоча. Здоровых! И еще у нас находится наша сила! Дай мне знать, где у нас находится мы сила. Мышь, и мы сильные с вами. Сильные? <с еще не очень? А давайте, чтобы сильными, что нужно делать, чтобы сильными быть по утрам? Зарядка, вставайте в рассыпною, мы сейчас будем с вами делать такую шуточную зарядку. Ребятки ребят не а ага, мама помогает. Крючка. Хома-хома-хомячок, полосатенький плачок. хома щечки моет, спину трет. Подлетает хома-хомачок и выходит на зарядку. Раз, два, три, четыре, пять. Хома хочет сильно встать. Понравилось? Ещё сделаем? Да. Хома-хома-хомичок, полосатенький мальчок. Хома-хома-хомичок встаёт, щёчки на моей спинке утрёт. Спинка утрёт, спинка Молодцы. А теперь посмотрите. Сильные мы стали? Да. Какие мы сильные, да? да? Прибавилось? Сила и в ногах, и в руках. Молодцы. И давайте посмотрим, что нам пригодится. Второй лучик. как бери второй лучик. Да, маме давай, мама прочитает. Витамины. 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 Правильно. А где они находятся, наши витамины? В продуктах. Продуктах, овощах. И чтобы мы были сильными, здоровыми, нужно есть обязательно полезную пищу. Да? Ребят, вот у нас. А какие вы знаете витамины? Витамины. А. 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 Витамины. Витамин С. Витамин D. и витамин Д. Правильно, ребят. А вот там у нас на столе и, и мама, мама наша вам немножко тоже помогут. Много-много разных продуктов. Ну, я надеюсь, вы знаете, в каких продуктах находятся витамины А, В, С и Д. А потом их... Еще... Давайте расселим наши все продукты по, по домикам. Ну-ка, давайте. Мам, помогайте. В каких продуктах встречается витамин А? Калит В? Так. О, молодцы. А я думала, мы все раз. Да, ребят, а почему вы не положили вот эти вот продукты? Потому что они плохие. Что плохие? плохие вещества. Плохие вещества, которые вредны для организма. Вот сто раз витамины А. Для чего нам нужны? Для зрения. Для зрения, чтобы было хорошее зрение. А витамин В кто мне скажет? Для зрения. И еще для нервных А витамин С от чего нам от простуду. От простуды. Ну, с простудой а у вас лучше всего. всего. А витамин Д укрепляет наши мышцы. Мышцы, да? А еще? и кости. Кости. Вот, я говорю, Все, молодцы. Вот мы расселили <потворительные> с вами продукты <потворительные> по Хорошо потрудились? Да. Хорошо. А теперь давайте-ка, Саш, ну-ка бери. Даем, берем э, третий лучик возьми, посмотрим, что нам третий лучик приготовил. Ну что такое? нас это мы мечтаем. Закаливание. Закаливание. Ребят, кто мне скажет? Вот солнце, воздух и вода наши лучшие. Друзья. Да, правильно. Дашенька, а ты мне расскажешь? Ну-ка, небольшой стишок. Давай. Громко. Вот Вдыхательный... ну, сейчас мы с вами сделаем дыхательную гимнастику. Так, девочки и мальчики, разбирайте своих мам. И сейчас у нас такая будет необычная. Мы встаем друг к другу. Давайте покажем. Мы сейчас с вами будем играть в игру «Надуй клоуна». Ручки опускаем. Так, мамы пока садятся, будут грустными клоунами, с на корточках. А ребятки, как мы дышим? Носиком вздыхаем ротиком выдыхаем и надуваем. А мы по мере надувания будем подниматься, подниматься, подниматься и улыбнулись. А потом возьмем вас и так, ух, и стоим. Давайте <versuchen> нас. <су mesh> улыбнулись, наслаждались. мосиков движет ну-ка где наши голубые пока сдули сдули ну понравилось подышали так молодцы сейчас наша игра называется кто знает тот отвечает ребят назовите предметы которые понадобятся нам для умывания кто мне скажет? Мыло. Вода, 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 вода. Предметы. Полотенце. Коротенце. Полотенце. Назовите предметы, которые понадобятся нам для того, чтобы принять душ. Качатая. Еще. Мыло. А еще Каротенце. Гель для душа сейчас современный еще у нас есть, да? Как часто нужно умываться, ребят? Два раза в день. день. Два да? раза в и вечер. Как минимум, да? Но нам, мы, кажется, больше умываемся, да, ребят? Мы утром умылись. После перед вам тоже руки можем и лицо умыть, хорошо? В общем, часто надо умываться, да? Так, как часто нужно чистить зубы? 20, it, 20, 20, 20. А когда? Утром, после завтра. Утром и вечер. Вечером после ужина. Молодцы. Хорошо. А так часто надо мыть уши, чтобы лучше слышать. А уши вообще не моют. Уши вообще не моют. Вот видите? А что слушами делают? Уши не трогают. Чистили. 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 Малочки, Хорошо. Чистили. Ребят, а как часто нужно подстригать ногти? По мере их вырастания. Все ответы правильные. Молодцы. Гририя. Хорошо. Давайте посмотрим, что нам полёс, еще лучик полёс, скажет. Данечка, ну-ка бери лучик. Что следующий у нас? Давай, мама прочитает. Массаж. Массаж. Ребят, вы дома мамам папам делаете массаж? Да. А я. они вам делают? Да. Тоже делают? Как напишущие машинки, дверь, хорошенькие и сливки, брюки, брюки. Ты что мы приготовим еще один лучик. Так, кто у нас еще не брал? Ангелин. Давай. Спорт. Спорт! Ну, чтобы быть здоровым, сильным, крепким, мы будем спортом заниматься, да? То, что я делаю. Мамочек, мы в круг ставим. Давайте в круг. Вот вам шарики. Много-много шариков. Ребят, знаете, в, в чем сейчас секрет-то будет? Да. Сейчас мы по одному закон? Нет. Мы за кругом стоим. Вы за кругом стоите. Так, мамы должны будут выкидывать мячики из круга. А вы их обратно туда закидывать. И когда музыка остановится, мы посмотрим, где больше мячика покажется. Если в кругу, значит, мы победили. А если за кругом, значит, мама наша победили. Вы слышите? Да. Надо шарик туда закинуть, а мама выкинуть его обратно. Приготовились? Значит, да. да. быстрее, быстрее, скорей. скорее. Говорит закидывать. Terima kasih telah menonton! Сейчас у нас... Вы же знаете, что здоровый сон это самое необходимое условие для хорошего здоровья. Правильно? Так, расслабились. Сейчас у нас будет такая спокойная музыка. А вы слушайте, я вам буду говорить слова. Мы спокойно Сном волшебным засыпаем. Дышится легко. Спасибо вам большое. На этом наше путешествие к нашему волшебному солнышку закончилось. Давайте мы с вами немножко подведем итог, хорошо? Ребят, ну что же нужно для того, чтобы быть сильным, крепким и здоровым? Говорите, что делать необходимо зарядку. делать зарядку, еще? Да. Употреблять витамины, правильно питаться закаливаться, мыться, мыться обязательно, <с еще <с что? Други. Мыть руки, отдыхать, отдыхать. отдыхать. еще Чем? только что мячики кидали, спортом и заниматься, и да, и обязательно. И, и последний наш самый хороший, наверное, здоровый сон, да? да ну, понравилось да, вам путешествие? Да, Ваше да. настроение? вот витамины по одному берем. Опа! Скорее так, видите? По одному. Да много витамин. И вам тоже. Нашим. Спасибо вам за такое. Что вы пришли к нам на такое занятие.